Настоящие люди. Настоящая музыка. Настоящие новости. Радио «Комсомольская правда». Радио про настоящее. 97,2 FM. Под капотом. Лайфхаки от компании «Супротек». С вами Кирилл Манжула. Здравия желаю. Исправный автомобиль как хороший музыкальный инструмент. Звучит так, что ухо радуется. А вот если что-то пошло не так, то какофония может с ума свести. Так уж получается, что о неисправности разных агрегатов нам раньше всего сигнализирует именно посторонний шум. Вот, скажем, подшипники ступицы. Если с ними беда, то гудит как электричка. Для начала напомню, эта деталь соединяет колесо и подвеску. Расположена она по центру колесного диска, надевается на полуось. Когда подшипник изношен, появляется люфт. Вращение диска становится неравномерным. Ухудшается управляемость автомобиля, но это цветочки. Если изношенную деталь вовремя не заменить, колесо может заклинить во время движения. Первое отклонение, по которому определяется неисправность – посторонний шум. Этот звук может быть достаточно громким, появляется на скоростях около 50 км в час. На запущенных стадиях к гулу добавляется хруст и металлический скрежет. Важно не перепутать этот звук с шумом неисправной трансмиссии. Коробка передач или редуктор шумят при разгонах или сбрасывании газа. Подшипник ступицы гудит при любом режиме движения. Также признаком, сигнализирующим о проблеме, является вибрация, передающаяся на рулевое колесо и кузов. Этот признак невозможно не заметить. Если машину трясет, а руль постоянно дрожит и вырывается из рук, срочно обращайтесь в автомастерскую. Еще один сигнал, указывающий на проблемы – неправильное поведение машины. Когда автомобиль постоянно уводит в сторону, значит, одно из колес подклинивает. Это может указывать на проблему в ступичном узле. Чтобы продлить жизнь ступичного подшипника, надо избегать глубоких луж, снижать скорость на дороге с неровностями. Часто проблемы в этом узле возникают из-за неисправности амортизаторов, разрушенных при агрессивном вождении по плохим дорогам. Для обслуживания подшипника ступицы используйте только качественные смазочные материалы. Например, отлично подойдет восстанавливающая триботехническая смазка «Супротек Универсал М». Эту смазку также можно использовать как средство восстановления рабочих параметров детали. И если подшипник ступицы начал гудеть совсем недавно, заложите смазку с помощью шприца или разобрав узел. Если гул прекратится, значит, можно обойтись без замены детали. На этом пока все. С вами был Кирилл Манжула. Слушайте рубрику «Под капотом» и программу «Мой автомобиль» в подкастах на нашем сайте и в мобильном приложении «Радио Комсомольская правда», а в эфире с понедельника по четверг в 7 утра. И помните, мы не истина в последней инстанции, но направление указываем верное. Спонсор программы ООО «НПТК Супротек». Под капотом. Лайфхаки от компании «Супротек».